бабушка, что делаешь? Таня, привет, внучек. Тортик делаю. А какой праздник? День рождения. А у кого? Нашего города, внучок, день рождения. А как у города может быть день рождения? А как? Наш город же живой, как человек. Ты посмотри, он же живет. Он живет, как ты. Он всегда куда-то спешит, как ты. Он поет, как ты. Безобразничает, как ты. Правда, Рэси? А еще да. Наш город особенный, потому что он живет не своей жизнью, а нашей. Так, бабушка, поставь свою муку, торт и расскажи мне, как это он может петь, как я, жить, как я и танцевать, как я. Сейчас я тебе расскажу. Orange meu din albe flor de piatră, în ploile soare zvezi scandat, mereu întinerit în vechea vatră, din cântec și iubire înălțat. Orașul meu frumos ca niciodată, grădina mea cu cerul tău de dor. În inimă ce am pe viața toată și-n graiul cel mai dulce te ador. Îmi place să mă plimb prin iera gale, pe străzi de tei, caștani și trandafiri. Să întâlnesc prietenii de școală cu zâmbet și lumină în priviri. Orașul meu e tel ca o poveste, mereu un țipt în piept suflarea ta. Destinul meu, destinul tău ne este, cu tine toată lumea e a mea. Azi ești în straie împărătești, azi ești al cerului mireasă.
de vers. Nu este în lume plai, nici așa de dulce grai, unde în cânt de ciocârlie se coc strugurii în vie. Nu găsești loc pe pământ ca tău atât de sfânt, unde-ți duc traiul cu minți scumpii tăi și dragi părinți. Nu este în lumea mare casă așa de primitoare și cu oameni buni în ea, precum este țara mea. Чтобы боль включаем ликвидацию на комнатном серии. Где Сенька Шалый там? А, там, где его убили, да? Да-да-да, где Сенька Шалый, его убили. А ты знаешь, между прочим, кто играет Сеньку Шалого? Кто? А это Бельчанин, известнейший актер. Бельчанин? Бельчанин. А ты знаешь еще, сколько у нас таких известных актеров? Не зря у нас город Бельце называется «Северная столица культуры Молдовы». Между прочим, у нас в 16-й школе училась девочка, которую звали Ирина Лачина. Это дочка, известнейшая актрисы Светланы Томы. Вот, и это еще не все. Сенька Шалый, я тебе сказала, нравится этот актер, про убили. Ну, жалко, что убили, ничего страшного. Потом, у нас есть очень хорошая, она уже известная актриса, ее сейчас я вам скажу, Ирина Колганова. В 1989 году, когда у нас проводился первый конкурс красоты, Ирина Колганова заняла первое место. А знаешь, в каком фильме? Сейчас я тебе скажу. «Черный ворон». Там где две сестры, одна ведьма, да? Да-да-да-да-да. Ирина Колганова там играет. Ты знаешь, бельчан, выдающихся актеров. Вот ты маленький мальчик, а еще, а ну-ка вспомни. Как мы с тобой любили всегда смотреть это шоу «Большая разница». Ржем же всегда, да? А вот, между прочим, Игорь Кристол, это известный, мы все время смеемся, он пародирует, у него уже 40 пародий. Да. И ты знаешь, он не только играет в этом, он вообще известный актер, и к тому же его режиссерская работа в этом году в октябре месяце была выдвинута на премию «Ника». Вот это еще говорит о том, что Бельцы – это круто! Со мной спорить бесполезно! Зачем переть на абордаж? Но лучше то, что мне известно, был, есть и будет город наш. Хвалить его – факт очевиден. Для всех гостей он сущий рай. Да, он прекрасен, необыден, воспетый солнцем южный край. Он много лик под ясным небом, и я скажу вам, без прикрас, в каком бы городе ты ни был, но лучше девушки у нас. Îmi place să petrec, mie îmi place să...
дратку, то цінь жук, жука цьора май купо. Бате то ба міхайце, паріно тлям друліце. Бати гірі то ба марі, калано є сербетуаре. Жок лумя се авиндо, де веселі є мульто. Ресуне cât mai sus paharul frate, să fie cu sănătate. Omul cât trăiește în lume, tot muncește să adune, tot muncește să adune. Lăsați grijile o parte, cât mai sus paharul frate, să fie cu sănătate. Bate toba mihăiță, părinos la mândruliță. Bate facem fără ea, tare dulce dragostea. Bate toba mihăiță, părinos la mândruliță. Bate ghiri toba mari, că la noi e sărbătoare. În joc lumea se avântă, unde veselie multă. Răsună toată Moldova, mihăiță, bate toba. Sărbătoare. Nu mă mai țin pe picioare de atât dansat și cu mândra ca o floare. Mă ia vânt în hora mare și mai apăsat. Mai iau un păhărel, să par mai ușurel. Hei, să joc cu drăguța mai cu zel. Opșa zi lăutare, una mai cu foc. Opșa m-așteaptă mândrulița mea la joc. Opșa dansează lumea, tot se veselesc. Opșa iar mie îmi pare că mă-ndrăgostesc. Mândrulițe și-a de bine, joacă cora după mine. Joacă mândru jocul bine și sărutul de la mine. Fetele se-i dau la mine, dar mai dragă mi-este mie mândruța mea. Ei când mi-aruncă o privire, parcă vrea să-mi dea de știre că iar vom dansa. Mai iau un păhărel, să par mai ușurel. Hei, să joc cu drăguța mai cu zel. Opșa zi lăutare, una mai cu foc. Opșa m-așteaptă mândrulița mea la joc. Opșa dansează lumea, tot se veselesc. Opșa iar mie îmi pare că mă-ndrăgostesc. Hey!
Așa zilău tare, una mai cu foc. Hopșa m-așteaptă mândrulița mea la joc. Hopșa dansează lumea, tot se veselesc. Hopșa iar mie-mi pare că mă-ndrăgostesc. Какой красивый, белый. Но это же не наш город тут нарисован, а Кишинев. Нет, вообще-то это наш город. А песня эта, если и про Кишинев, то к нашему городу она тоже относится. Ты посмотри, какой же он белый. Белый город, красивый. Мой белый город, ты цветок из камня, а мы ты добрым солнечным дождем. Построено в городе новое, словно багет по золоте блестит. Скверы и парки, дорожки ковровые, строй для потомков, как мудрость гласит. Есть в наших бельцах сила целебная, души своих земляков врачевать. Силу земля напитала молебнами, все, что имеем, нельзя забывать. На, внучек, покушать. Чё ты, тоскуешь, да? Угу. Ой, Лёша, Лёша. За мамкой тоскуешь, да? За папой. Я тоже за ними скучаю. Ой, смотри, какая мама тут молодая. Ну ничего, Лёшенька, всё будет хорошо. Придёт время, наши родные приедут, все вернутся. Правда, Рэси? Все вернутся. И твои мама с папой приедут, и мои дети приедут. Все у нас будет хорошо. Как жалко, что сейчас такая ситуация. Ой, какой папка-то смешной. Все будет хорошо, Леша. Потерпи чуть-чуть. Хочется вернуться, а как хочется.
И разъехались соседи, то куда? И когда дома сносили, мы с тобой, мой друг, шутили. Не беда. Раз в году письмо скупое, поздравление с Рождеством и долгих лет. Ровно 8 тихих строчек и другой какой-то почерк. Все привет. Навеки обожают всем двором. Прям активно так. Потому что чемпионом хочу стать, как из нашего клуба. Чемпионом, как из вашего клуба? Угу. А что, у вас в вашем клубе Окинава есть чемпионы? 3. Чемпиона? Чемпиона мира. 3 чемпиона мира в клубе Окинава? Кто же это, мне интересно знать? Ну, Миша – волонтир. Так, Миша – волонтир. Коля – Сердюк. Так. Илья – швец. Так это ж молодые мальчишки совсем, 16-17 лет. Это как так они? Чемпионы мира. С чемпионата мира они привезли 14 медалей. 14 медалей с чемпионата мира? И 3 из них золотые. 3? Не, ну это вообще город Бельцы. Это молодцы. А есть у нас, я читала, у нас есть еще клуб, как называется? Фаталити. Фаталити. И в нем есть тренер-чемпион. Да, точно. Виталий? Как фамилия? Спину. Виталий Спину. Я читала эту информацию. Он, по-моему, 4-кратный чемпион. Да, 4. Ну, теперь бельцы знают не только в Молдове. Во всем мире знают бельцы. Такие ребята молодцы. Это очень круто. Очень. Да, это круто. Но не круто, что я опаздываю на тренировку. Еще да как? Куда? Давай. Внучек, ну куда ж чё? Меня город к себе так манит. Шумом, спешкой и теснотой. У меня прописка такая, с удивительной красотой. Здесь медовый и чистый воздух, перекличка и пение птиц. Здесь рябины, рубины, гроздья и багряный разлив зерниц. Круглый год зеленеют ели, и ивы ветками льнут к воде. Не увидишь таких в музее, и не купишь таких нигде. Я не рвусь включать телеящик, чтобы увидеть эстрадных див. Не фальшивый, а настоящий. Мир вокруг меня так красив, что его воспевать я стану и гордиться, что здесь мой дом.
Меня город к себе так манит, и единство природы в нем. Этот город самый лучший город на земле. Он как будто нарисован мелом на стене. Нарисованы бульвары, реки и мосты, разноцветные веснушки, белые банты. Этот город, просыпаясь, смотрит в облака. Где-то там совсем недавно пряталась луна. А теперь взрывают птицы крыльями восход, и куда-то уплывает белый пароход. Этот город не похожий ни на что вокруг, улыбается прохожий и за пять минут, помогая человеку верить в чудеса, распускаются фонтаны прямо в небеса. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда. Голубые тротуары, синие цветы, ярко-желтые трамваи, розовые сны. Он как будто нарисован мелом на стене. Этот город самый лучший город на земле. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, отпущу попутный ветер и останусь навсегда. Я не знаю, где еще на этом свете есть такая же весна. Я, пожалуй, опущу попутный ветер и останусь навсегда. Цветок из камня. Ой, внучек, ты мою любимую песенку теперь поешь. А че ж ты ее поешь-то? Потому что она про город, бабушка. Да, она про наш город. Заинька. И когда я вырасту, если я куда-то захочу уехать, я ему не скажу прощай, я ему скажу до свидания, потому что я его люблю. Да, до свидания, наш город. Луна бывает, такое бывает. Я иду стричься, меня убивает, и замки стреляют в левую мышцу. И не попадает, что тоже бывает. Сбиты прицелы, а я улыбаюсь, живу и не стараюсь. 14 целых лет. До свидания, мой любимый город. Я почти попала в хроники твои. Нам с тобой так мало, надо для двоих. Потухли все звезды, совсем от мороза. Все потемнели, пожухли те розы, вызвали слезы и надоели. Ненужная проза из-за мороза. Будет ли белая?
я почти попала в хроники твои. Ожидание – самый скучный повод. Нам с тобой так мало надо для двоих. Этот мир придуман не нами.
придуманье мной, придуманье мной. Să avem credință, să sperăm, în viață numai bun să avem.